Отделом противодействия киберпреступлениям в Николаевской области была получена информация от Антипиратской ассоциации о функционировании в городе Николаева интернет-ресурса, с помощью которого пользователи сети могут скачивать фильмы, компьютерные программы. В ходе проведения оперативно-меродослых мероприятий было установлено лицо которая организовала и администрирует данный интернет-ресурс, место его жительства, место расположения сервера, в котором находится данный интернет-ресурс. Следственным отделом заводского отдела полиции в рамках уголовного производства, начато по статье 176, части 2, нарушение авторских и смежных прав, было получено санкция на проведение обысков по месту жительства гражданина, который организовал данный интернет-ресурс. Лицо, которое организовал интернет-ресурс, нанес материальный ущерб правообладателям больше, чем миллион гривен. Системные блоки, которые были изъяты в ходе обыска по месту жительства организатора интернет-ресурса, были направлены на экспертизу.